Так вы чё? Кошмар! Уходи оттуда! Укрывай, Ваня! Что делать, дура? Oh, he's biting me so hard. He's up past my wrist. Just don't let him hurt you. I'm not, but I don't want to hurt him either. Let me in there. Go, look. That's a good blue. That's a really good blue. Oh, I swore I was gonna wear a sleeve this year. That's a really good blue. I think there's another one in there. Yeah. Holy shit! Так дети ловят сазанов. Где Андрей, пострахуй? Поднимай удочку. Из воды не вынимай, просто поднимай удочку. Вот, даже дети ловят здесь сазанов. Вон. Ведь вот. Ну ты это, ругаться-то умеешь. Так, ближе, ближе. Все, иди папу зови. Ругаться умеешь. Давай, О. О, маленький мальчик поймал. Папа не умеет рыбачить, вот мальчик умеет. Вот так вот между колес сидит в засаде, ждет добычу. Вот смотрите, какие у него поклевочки идут. Сейчас, скорее всего, возьмет покрепче и куда-нибудь под колесо потащит. Главное не пропустить этот момент. Во, уже посильнее начал. Во, начал поплавок ложить, уже ищет место, наверное, куда спрятаться. Понимаю то, что все-таки зацепился. Сейчас еще немножко подождем и попробуем его достать. Думаю, он уже сейчас скоро должен сесть посильнее. Сейчас еще видео время есть, подождем, пока заглотит. Ну, все, пробуем доставать, друзья. Хоба! Где ты там? Покажись зрителям. Вот он. Okay, here he's come. Oh, there he went for another run. Hold on. We got a good pike. He had a good head on him. Easy, he's at the hole. Okay, here he comes. He's coming up. Coming up. When he gets up out of the water, just stop. Stop. Just stop. Okay? Here. Okay, grab him, honey. Yeah. There you go. Good fish. Nice fish, honey. О, какая хорошая поклевочка, ребята. Рыбка достойная. Блин, чего себе. Так, вроде пошла потихонечку. Смотреть бы хотя бы, кто это. Окуняра. Смотрите, кое-как зашел в 130-ю. Ничего себе. На маленького чертика. 1 килограмм 320 грамм.
О, клюет. Хорошо клюет. О, какой улов. Ведро карасей наловили. В среднем до кила 1. Ну, а ведро-то непростое. Да ты смотри, что делаю. Чуть-чуть, только не в камеру. Принял. Есть. Так он сейчас может вырваться. А ну-ка. Да, тут же он на подсаку ложится. Вот так вот. Dale. Ay, Ariel, pobrecita, pobrecita, échala de atrás.
Бутылку вынь оттуда, там бутылка, Да, Сереж. бутылку, Зачем промолчать надо было? Два. Нет, что за 300%. Да, конечно. Сереж,